Добрий вечір. Вечір ще раз. Отже, ми продовжимо нашу програму. Сьогодні про головне зараз у нас в гостях Василь Кисельов народний депутат партії регіонів. Будь ласка, проходьте сідайте. Андрій Сенченко, народний депутат Б'ют Батьківщина. Панове, сідають. і нагадаю, що сьогодні пройшло перше засідання Київського райсуду Харкова в справі корпорації Єдині енергетичні системи України. А прошу показати режисерів відео, що відбувалося. Тимошенко звинувачується в організації заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, ухилення від сплати податків корпора. Рацію су Тимошенко можуть додати ще 12 років в'язня до тих семи, які вже є. Це передбачає стаття, за якого висунуто обвинувачення. Наступне засідання призначили на 10 липня і призначили експрем'єру проведення судово-медичної експертизи. Там, в залі суду, зараз можемо це побачити. Створили облаштоване таке спеціальне місце. Там скляна огорожа, плазма ще необхідно додати такий цікавий момент. Що за даними слідства, завдяки схемі компанії ЄСУ шляхом не законного відшкодування ПДВ одержала понад 14 мільйонів гривень. Крім того, було скоєно завершений замах. Це я цитую як справі на заволодіння коштами держбюджету на суму 11,8 мільйонів гривень. І доведений факт навмисного відхилення від сплати ПДВ на суму 4,7 мільйонів гривень. От такий інформаційний привід приводу чого будемо зараз говорити з гостями студії. Добрий вечір. Добрий. Вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Треба пояснити головне, що е, строк давності цих кримінальних справ він вже вийшов, ми це знаємо, і їх поновили тільки тому, що була доведена судом справа про е, зловживання службовим становищем цю е, посадою Юлі Тимошинков в 2009 році. У мене питання перше до вас. Е, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от як людина, яка дуже давно вже в політиці, скільки людей сіло е, в в'язницю? Если бы мы сейчас поднимали декларации про доходы всех, ну давайте начнем с народных депутатов. 97, 98, 99 рік. Ну это вопрос некорректный, поскольку вы сами понимаете на него ответ. Что касается вашей первой фразы вступительной, что срок давности вышел за это преступление. 11 как только, как только мне это говорят, я сразу э, в ответ хочу сказать, значит, это косвенное признание вины тем, кому это уменяется. Значит, Не, мы, значит констатуем мы, факт мы констатуем факт, что да. было преступление, и если в течение 10 лет, это по вашей логике. За него человек не понес наказание, то через 10 лет он уже не отвечает. Получается не так. Так. Если был факт подозрения по преступления, через 11 лет оно уже не расследуется. Мустафа, я... было извините, или не было? извините, оно... вы сами сказали дальше, что система, Да, система, В 2009 что было в году суду. был, вы знаете, подписан незаконно на, на поддельном решении Кабинета министров Украины, Под, был подписан. Кабальный договор по газу с Российской Федерацией в пользу Западной Европы. Сегодня Украина стекает кровью, а и Российская Федерация, я не могу не сказать этого, потому что они получили плюс вот этого контракта. И Германия, и Франция, и другие страны Европы, они сегодня пользуются тем, что народ Украины сегодня секает кровью. Ибо каждый месяц экономика Украины, бюджет Украины теряет выбрасывает свои своего бюджета 500 ну, миллионов напомним, гривен. что у нас два да, года да, уже да, есть. 500 да, миллионов сказал, гривен. Три да. с половиной да. года, три с половиной года действует этот контракт. И на сегодняшний день вы пытаетесь убедить, что, видите ли, она не виновата. Так вот, я за контракт за она Надо абсолютно законно, ваши законно абсолютно. Поэтому было возбуждено дело по ЕСУ. А почему? Я здесь, и благодарен вам, что вы меня пригласили. Будучи заместителем председателя комиссии, Временно следственной комиссии Верховной Рады Украины по ЕСУ, я две недели э, изучал по поручению комиссии, изучал документы ЕСУ. И вам хватило? И сегодня, и сегодня... Э, это в каком там, году было? Это было в 2007 году. Угу. Это был январь, март месяц. И когда 23 марта было заслушано, об этом почему-то никто не упоминает. Так я напомню сейчас тем, кто забыл. У меня в руках эти есть решения э, комиссии, решения Верховной Рады даже Украины по этому вопросу. Это очень серьезный документ, где написано, не все то, что сейчас инкриминируется ей и знает общество. Значит, к сожалению, к большому сожалению, Васильевич, никто Рада не, об... не принимает, никто решение, не озвучивает. Верховная Рада приняла постановление обратиться в прокуратуру Украины, Ваша прокуратуры Украины обратиться, потому что было не только уклонение от налогов, не только уклонение от налогов, было незаконное, вы знаете, Днепропетровская налоговая милиция возбудила уголовные дела за незаконное списание долгов, долгов, бюджетных долгов. На сумму немного много ни мало 3,2 миллиарда гривен. Мусор, Об этом почему-то не говорится. Я... А, и... а в заседании, а в заседании да. комиссии это все есть. В постановлении Верховной Рады Украины это все есть. И последний момент на эту тему. Как только я слышу о том, что вот сегодня не хотят идти в дело по ЕСУ, я знаю почему. Понимаю, что самое страшное наказание и в Европе, которое исповедуется, и в Америке, исповедуется, уклонение от налогов. И если только завтра это будет доказано, оно будет доказано бесспорно. Потому что база Вся есть по этому вопросу. И я бы... Ну, давай, Андрей Валентинович, вы углобаетесь. Я считаю, так что я, нужно было бы пойти сегодня в суд. Вы знаете, Тимошенко я вам расскажу, Пойти, как сегодня, вы не в суд, пойти лично. сегодня в суд и доказать, что все обвинения против нее надуманы, необоснованы. Она всячески... Пытается уйти а, от похода а, на суд. Понимает, возможно, тянет возможно, до осени давайте, или тянет а, до 28 а, августа. Мы Сейчас мы вам дадим слово, да слово, не, вам, не Смотрите, у меня, вернемся, как да. вступить в диалог, потому что, что я чувствую вообще тогда не получу слова. У меня к вам вопрос. Вот смотрите, дело ЕСУ идет за Тимошенко уже много лет. Вот сколько я помню себя в журналистике, каждый раз, когда Тимошенко хотят с ней как-то ее кольнуть, вспоминать дело ЕСУ. Ну, это вы знаете. И у меня всегда был вопрос и к Юлии Владимировне, и ко всем. Юлія Володимировна, якщо є таке питання, якщо вам задають це питання, чому один раз дійсно не піти в суд і не закрити цю справу не за терміном давності, не за рішенням прокуратури, а рішенням суду? Ну, слушай, ну, якщо ці, ці було здінане, це було зроблено повним составом двох палат Верховного суду. Mm -hmm. В цьому засіданні приймало участь 50 суддів Верховного суду України. Mm -hmm. Поставлена точка. Как родилось дело Иису и как его жуют до сих пор, это дело было связано просто с тем, что Кучма воевал со своими оппонентами. А Тимошенко была его оппонентом. Он громил, и, естественно, громил ее, и было вытянуто, так сказать, на свет так называемое дело ИСУ. Его, так сказать, всячески пытались подать ее как преступницу. Но вот в седьмом году была поставлена точка. Андрей, что не одну прав, секундочку, Васильевич, я прав, вас говорите. практически не перебивал. Точка поставлена не было. А, Василий ну, Сей. то, может, так, ну, сейчас, не сейчас а, Василий сеич ссылался на следственные комиссии. Они с иной богословской постоянно чередуются. В зависимости от того, значит, кто больше или. Нет, совершенно верно. И на по газовому делу, вы по Иисусу, так сказать, жанр один и тот же. Василий, вы вот вы не ответили на вопрос Мустафы. Сколько человек оказалось бы из парламента за решеткой, если бы подходили таким образом, как сейчас Андрей, пытаются? Хочу вам сказать, Василий Васильевич, вы бы были за решеткой, потому что вы, когда продавали дружбу народов в нашей рябе, вы налогов не заплатили. Андрей, а Я вы, за свои слова вы готов ответить. Вы Хотите подать на меня слова? в суд, а я э, готов ответить. Потому что дружба вот, народов не продавалась, на всякий случай. Она не продана, чтобы я понимаю. Василий Васильевич... Там коллектив владеет и сегодня. можно там, объяснить э, э, зрителям, что такое дружба народов? Э, и почему это было известно с советских времен хозяйство, которое а при, каждой по, при, каждой по, по, поездке в Крым посещал Леонид Ильич Брежнев. А и, Брежнев. не там, а Василий Сеевич был последним головой в этом хозяйстве. А теперь этим, владеет, а теперь наша ряба. Так сказать. А вот при переходе деньги заплачены не были. Но я хочу... Кому деньги должны были заплатить? Это же не за Андрей, это Государство никто, никто не должен был ничего платить, потому что сегодня ну, конечно, коллектив да. владеет этим зачем предприятием. Зачем платить государству, зачем Обязатель государству? Еще на вы будете государство будет платить старикам пенсии Андрей, и так далее. Это ваше я понимаю. Я не тот человек, который что-то скажет, когда это а, неправда. Мустафа, прозвучал вы со стороны господина Киселева о том, что вот, дескать, раз речь идет о сроке давности, значит, кто-то в чем-то виноват. Вы правильно сказали, что что такое срок давности? Если какой-то факт, которому не дана правовая оценка, произошел когда-то, uh -huh. то он расследуется в течение какого-то определенного срока. Что uh -huh. сейчас делает власть? Власть вот этим э, судилищем пытается каким-то образом увести общественное мнение от преступлений, которые сегодня совершаются властью ежедневно. Эти преступления касаются экономической сферы. Вы знаете о том разгуле коррупции. Мы с вами, как крымчане, знаем, что у нас под каждым кустом в Крыму сидит смотрящий. Это криминальный элемент, который диспетчирует теневые финансовые потоки, поборы, взятки и так далее. Это не так, Василий Алексеевич? Так, ви це прекрасно знаєте. Так, от от этого уводят общественное мнение. Дальше. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, одразу по ходу теж моє питання. Скажіть, чи може це стати от ухиляння від податків особисто Тимошенко? Чи може це стати головним обвинуваченням і тим, що сприйме захід, на відміну від газової справи? Вы знаете, вот Василий Алексеевич может говорить одно, я берусь утверждать тоже, я изучал этот вопрос, что там нет никакого, так сказать, ухода от позадков, от налогов, но на мой взгляд, все равно это, это уже не будет никем восприниматься, потому что, еще раз, это просто посмешище. Вы пытаетесь инкриминировать человеку то, в чем она не могла по определению участвовать, потому что она не работала в этой структуре в это время. Это раз. Второе. Что такое как они, так сказать, пишут, замах на э, ухилование вид э, сплаты да замах, ПДВ. Весь, да, ну, подождите. Васильевич, почитайте Дрога материалы. Еще раз. раз. Можно морочить голову Скоро в эфир. через 15... Совершенно. через... Конечно, на 3 миллиарда 200 миллионов гривен. 15 после... миллионов гривен. Я еще раз, ту тему в еще России, не не через 15 лет после событий, которые были, не были, в каком виде были, можно ходить, вот как вы это делаете, по эфирам, разгов... рассказывать что угодно. Вы расскажите Можно. о том, как бороться с преступлениями, которые власть Можно сегодня один, совершает каждый один день. Один вам аргумент. Да. Вот смотрите, я просто. Давайте вот сейчас оторвемся от ситуации. Сейчас представьте прошло 10 лет. Вы заходи, захотите все равно, новая власть, которая придет, она все равно крайне поменяется. Мы это тоже понимаем, если мы нормальное демократическое общество. Вы захотите поднять преступление, допустим, тех, кого считаете, что сейчас нарушает преступление. Очевидно, вы все не найдете. Очевидно, следователь, который будет искать, ему придется цепляться за какие-то мелочи, просто понимая, что глобально ни Янукович, ни Азаров, ни один министр не подписывают документов, которые оставляли следов его преступления. И в данном случае вот то, за что зацепились, я так понимаю, вследствие... Заключалось в том, что в декларации 1998 -го года Вилья Владимировна указала, что у нее доход был в тысяч гривен, в то время как есть подозрение, опять же, есть Доказаны подозрение, есть. что она снимала деньги со счетов. Ну, да, ЕСУ, и, mm -hmm. а, вот, и, и что есть вот эти счета, в которых она действительно получала доход других источников. То есть она не указывала в своей декларации. Скажите, вот это может быть фактом того, чтобы ее привлекли к ответственности? Я уверен, что нет. Я объясню почему. Вот как бы мы сложно ни относились к нашим политическим оппонентам, а то беззаконие, которое они в отношении нас устраивают, оно, вы понимаете, повышает температуру этих отношений. Но в любом случае, после смены власти, да, будут расследованы деяния этого режима. Но они должны быть, во-первых, расследованы в пределах украинских законов. Раз. Потому что еще раз... Знаете, покушение на возврат НДС 15 лет назад, это насмешка просто над правосудием и над здравым да смыслом. Не еще раз, на НДС на еще раз, Василий Васильевич, и этом должно знаете. быть расследовано. И притом, а, каждому факту должна быть дана не оценка. Не все Водчество. факты подлежат а, оценке а, юридической. Есть факты, которые подлежат политической оценке. Воспримет общество эту оценку от оппонентов нынешней власти или нет, будет зависеть от качества расследования, от аргументации, mm -hmm. от последовательности и честности тех людей, которые будут расследованы, не заангажированности. В зависимости от этого и сделают выводы люди, и потом проголосуют, не проголосуют. А вот на можно вам вопрос? Выборах. Смотрите, давайте допустим, что вы действительно качественно провели свою работу, вы действительно нашли нарушение, вы действительно доказали, что было преступление, и все вот как вы говорите. Но не кажется ли вам, что в той атмосфере, которая есть сейчас... Полного недоверия к судам, которое возникло не из-за нас, не из-за общества и не из-за оппозиции, да, а из-за власти, которая действительно демонстрировала полное... Ну нивелирование законов в период этих судов. Вы это помните, вы это знаете, и я это знаю и видел. И сегодня Вам не тоже? кажется, что вот в этой атмосфере вы сами опускаете ну стоимость этих фактов, их вес, они становятся не настолько убедительными, только потому, что нет общего доверия к судам. Нет, не кажется, Мустафа, потому что он меня сейчас достал, но ну, прежде всего мне очень прискорбно, что он меня оскорбил на всю Украину, зная, что дружба народов не продавалась. Я только отдал, я, моя жена и мой сын отдали три имущественных Сертификата имущественных на определенную сумму, там, там копейки буквально. Все. Больше ничего не продавалось. Поэтому, а хозяева сменилось. По И казна ничего не получила. Еще раз говорю: что сегодня коллектив владения не доходит, вы же экономист, вы же понимаете. Василий поэтому Василий вы кому будете извиняться, не я не сомневаюсь. Не Народ сомневаюсь. Просто квадраты смотрит телевизор. Значит, сейчас, он знает почему. Потом будучи на Крымском телевидении, я кинул одну фразу: что сидит за Ивашенко, за него. Экс-министр обороны сидит из-за него, он улыбается. Плакать будет скоро, Андрей, потому что техно комплект в 2004 году за 10 миллионов выкупил завод этот. Все современные информационные технологии за 12 миллионов выкупил. Поэтому я не понимаю Вы же А на Вы же А теперь отвечаю на ваш вопрос. Мне не кажется абсолютно, потому что вот, например, я. Вы ну, доверяете Например, я горячий человек на сегодняшний день. Э, возможно, поступил бы несколько не... неадекватно. Когда госпожа Меркель лезет в дела Украины, когда Сенат США рассматривает дело Тимошенко почему-то, Сенат США, когда такое давление со всех сторон, когда приходят под суды душат, а я помню очень хорошо, и я ему напомню тоже, когда в 2005 году, когда по пришли к власти, и остановили парнем в Красноперекопске, остановили поезд шел помаранчивый на Крым. Они его остановили. И парню дали три года. Мы в суд приходили три раза. Мы могли этот суд смести с лица земли. Но вышел судья и сказал мне лично, Василий Алексеевич, я был председателем партийной организации Крыма, и сказал мне лично, Василий Алексеевич, это давление на суд. Вы навредите человеку. И я отвел людей оттуда. Что делается сейчас по всему миру и, и каждый день? Все под контролем. Все сегодня не допустить. Я повторяю ваш Господи, вопрос. Вы, вы вообще не задумывались, меня как на вас смотрят весь мир сегодня. Как вы поддержали? Почему ей не прийти сегодня в суд и не сказать? Вы мне инкриминируете. Вот вот, Василий это? вот смотрите. Давайте я не виноват, простой, я простой вам человеческий вопрос. Скажите мне, вы доверяете сегодня украинскому? Вы можете вот, положить руку на сердце. Я знаю, как честного человека, вы можете положить руку на сердце и сказать: я считаю, что украинская система судебная сейчас независима, и мы можем позволить этой системе рассмотреть это историческое дело. Вы поймете, что это историческое дело. Первый раз в Украине. Вы, это уголовное дело. Стоп, историческое, в том плане, что первый раз это в Украине уголовное... премьер-министр может сесть в тюрьму. Момент. В Украине, да. А вот вопрос. мы говорим а вот про Украину. Что? Жак Ширак, слушайте, Рак, Коль, Венеры, это их история. Мы говорим про нашу что историю. Что вы говорите? В нашей, в нашей, нашей стране? стране никогда премьер-министр не садился. Если, если, если это удастся, теперь вопрос мы к вам. Им Скажите. Им вы им верите этим судам? Вы судам верите? Ах, вы не назовите, когда в Украине верили судам? И когда они были полностью справедливыми? То есть это нормально. Скажите пожалуйста, это ненормально, что не верит судам. Ненормально. Суду верить надо. Но и когда есть вопросы к суду, то их тоже надо на уровне парламента решать, который назначает этих судей, на уровне президента, который. А вам скажите, вам судей. нравилось, когда помните, когда при Тимошенко только не вмешивайтесь. Вот сейчас, спасибо. Вот, да, вот вам нравилось, когда при Тимошенко были суды, когда запрещали, действительно, было время, когда запрещали антирекламу правительства. Совершенно правильно. Нравилось это тоже. Это вам? Нет, нравилось. Конечно. Это вам? А теперь скажите мне, пожалуйста, если тот же судья. Тот же сам, он же не поменялся, сажаешь Луценко. Я скажите, благодарю. тогда как можно доверять этой системе? Момент, так мы же сейчас этим вопросом занимаемся. Идет как сегодня реформа Судовой okay, системы. Okay, Серьезно, скажите, глаз, вы, же вы знаете. пересажаете Скажи, всех в стране, а потом будете заниматься. Скажите, даже, даже Запад признал, что... Україна на вірному путі Йде діот реформа. реформ ну... за <заплат> непроє. <заплат> сьогодні президент зачем? сказав, що в Україні не відбуваються важливі реформи серед них і судова реформа. Теж скажіть, будь ласка, стосовно Святослава Піскана, чи буде він притягнутий до кримінальної відповідальності, якщо суд визнає Тимошенко винною справі Адже генпрокурор Пшонка говорить про те, що він зізнався, що він закрив ці справи під тиском Ющенка? Ну за чим я буду рішати рішатилі відповідати за суд? или за тех людей, которые вы отвечают перед, перед, я допускаю, что могут Пескуна спросить за его работу, бытность его трижды прокурором Украины. Я это несколько Так слышал. Комиссию расследуйте деятельность Пескуна. У вас есть а такое нет? право, у вас есть такое право, Андрей Леноч, так Поэтому вы принципиальный человек то, как вы говорите. Что вы сегодня сегодня не все в порядке судебной системы я полностью признаю. Я, как вы сказали, порядочный человек, не могу этого. Не как людям. мы тогда говорим о Но чем? Сегодня, мы тогда говорим? Но сегодня на этом пути нам предстоит пройти дорогу трудную и не быструю. На... Знаете, мне кажется, судьи это как врачи. Им 36, нельзя доверять что-то, если ты не уверен 36, 100%, 36, что он 36 имеет лечить. Судей их надо подбирать. Ну, их а надо эту дорогу учить. вы хотите вымостить костями оппозиции. Значит, когда вы пришли к власти в 2005 году, 21 тысяча специалистов, вы положили их сразу под танк. Мы эту байку слышали уже. Да нет, это не байка, это Сейчас, факт. Вам Сейчас эти 21 тысяча переходят в партию регионов. Тоже нормально, в принципе, что, они что? хоть остаются на работе. Они становятся членом партии регионов. Значит, так они и были ученами партии Регионов. Сегодня они уже все. Уже немецкие врачи для них не авторитет. Уже Богатырева, которая в мае заявляла о том, что теперь вся ответственность, так сказать, за состояние перекладывает наш Минздрав на немецких врачей. Сегодня их заключение уже ничего не стоит. Там мнение Европы ничего Видите? не стоит. Да, теперь назначат, стандарты... теперь назначат судебную экспертизу. Не только это. И как сегодня заявлял и судья только. в процессе, о том, что ему неизвестно, что Тимошенко, так сказать, Больна. Ему неизвестно. а вопрос, те документы, которые как, лежат в деле, ему к тоже соратнику Юлии Владимировне, я знаю, что вы хороший юрист, и вы я можете вообще ответить не на вопрос. Механика. Но вы, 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 вы нужны уже стать... Со, со строительным заводом, который надо У меня брать руками вопрос. и вот, как юрист, посадить Потому что я, я знаю, народы. что вы там разбираетесь. Вот смотрите, а сам а, Ренат ходит. Равильевич Кузьмин, зам, генерального прокурора, в своем интервью заявил, что мы готовы пригласить в Украину любых юристов мировых с тем, чтобы они провели анализ уголовного дела Ильи Тимошенко. У меня к вам предложение, я об этом написал, и вот теперь вас спрашиваю. Почему бы блок Юлии Тимошенко не назвать тех юристов, которым вы доверяете в мире, и на просьбу Рената Кузьмина, которому мы доверяем, который считаем, что вот он представитель прокуратуры, пускай бы они приехали и проверили уголовное дело. Может быть, есть смысл в этом? Давайте мы уточним. Мы не доверяем Ренату Кузьмину. Раз. Он mm -hmm. давно уже не зам генерального прокурора, потому что то, как он себя ведет, он свой статус уже, так сказать, снивелировал. Но те самые юристы, которым доверяют в мире, это люди, которые сегодня э, работают в составе Европейского суда по правам человека. Есть совершенно конкретная институция, созданная не просто выбором нравится, не нравится нам как политической силе. Туда делегированы представители разных стран. И мы как раз пытаемся сделать так, чтобы этот суд рассмотрел это дело. Что делает сейчас власть? Вот завтра будет кассационная инстанция в очередной раз вроде как начинать рассматривать первое газовое дело. Что они сделали? Они первый раз абсолютно незаконно более чем на месяц перенесли рассмотрение дела. Завтра в очередной раз будет фокус. Они либо перенесут еще по надуманным причинам, в том числе потому, что Тимошенко не может принять участие по закону. Она и не обязана, и нет необходимости в кассационной инстанции. И заявление ее лежит о том, что она просит рассмотреть без нее. Так вот они либо перенесут, либо придерутся какой-то запятой и отправят это дело в апелляцию. Цель одна: не допустить поступление этого дела в Европейский суд по правам человека, поскольку все национальные инстанции должны быть пройдены. Ну, смотрите, я думаю, что если, допустим, пригласить сюда юристов мировых, известных, с мировыми именами, которые бы посмотрели, вы знаете, что Европейский суд по правам человека он не смотрит суть дела, он смотрит процедуру. В определенных ситуациях да. и суть тоже, ну, как это было по азербайджанскому журналисту. Ну, это очень редко. это сами. Даже по-ходорковскому не смотрели суть дела, не смотрели процедуру. Вот, может быть, есть смысл пригласить юристов которые смотрят суть дела, как искалась базовая, доказательная база, как проводились расследования, как поднимались документы. Сделайте это. Что вам мешает это сделать? Знаете, можно это сделать. Но возникает вопрос. Для того, чтобы эти люди приехали, они должны быть кем-то наняты. И мы, в отличие... Вы не можете найти для этого денег? Одну секундочку. Это очень серьезный вопрос. Как только мы их нанимаем, это люди, для которых мы уже работодатели. Ведь что происходит? Когда мы партия... Не вы, Пускай это будут общественные фонды, пускай это будут государственные организации, пускай это, это будут благотворительные логи. фонды. Мустафа, это все логи. Знаете, я думаю, что, слова вы что в конечном итоге, если они будут вот дальше так фокусничать, нам просто придется обратиться к европейским державам, может быть, к штатам к России, с тем, чтобы они делегировали. Возможно, Таких так? специалистов. Это возможные механизмы. Если мы не добьемся все-таки соблюдения процедур с тем, чтобы мог начать расследование, свое рассмотрение Европейский суд, то мы вынуждены будем так обратиться. А нанимать юристов и потом говорить об их незаангажированности. Что -то, что -то, что -то, что -то. Я вам напомню, Я вам две не недели вам. назад значит, презентовали американских юристов, которых якобы за 12 тысяч долларов наняли. Вы знаете, там э, порядка полторы-две тысячи долларов средний юрист Только, в час да. стоит. Час. Не, я вот хотел этот вопрос задать. Знаете, это 95 тысяч гривен. Компания Скаден официальный ответ Министерства юстиции, что мы наняли за 95 тысяч гривен, поэтому был тендер с одним участником. Перелет из Штатов сюда стоит тысячи долларов. В простом эконом-классе. Пять юристов, приехавшие сюда, это уже порядка... 5 тысяч долларов, то есть уже 25 тысяч гривен. Плюс они живут в гостинице, плюс они питаются, плюс они работают. Вы верите, что это 95 тысяч гривен? Но ну, так же нельзя. Ну, мы же не знаем. А может, и люди чисто по... Не, ну подождите. Оказать помощь. Так тендер, вы же тендер объявили. это насмешка над обществом. Отвечаю, Андрей Веленович. Значит, когда Тимошенко всеми правдами и неправдами уходит от явки в суд по ЕСУ, видите, как он переворачивает? Значит, Казационная жалоба по газовому делу. Завтра немедленно давайте, не, не взмейте. Закон этого требует. А закон не я, требует, закон явки. требует Кончится это тем, явка ее в суд, что будет как с Хозним Бубараком или как с Иваном Деменюком. Деменюк, как вы помните, на коляске привезли в суд и судили. Вот не будите лихо, вы вспомните, что Хосиму было Барака, с Хозним Убараком, на вы вы вспомните революцию. Вспомните, кстати, еще раз, раз говорю, вы накличите все Украине это. Вы это накличите если все. Потому что вас уже ненавидят только, люди, просто ненавидят. Как только Василия будет доказано еще раз, что было уклонение от налогов, что было воровство бюджетных денег, что сегодня люди поймут, Важно, что 420 гривен каждый пенсионер получается получается из-за этого газового дела. 420 гривен каждый месяц. Можно один вопрос? 13 миллионов человек. Скажите, пожалуйста. Поэтому вы, вы... Это уже не шутки. Да, Давайте про пенсионеров не будем говорить. Мы, ну как же не будем? Вот, смотри, я, просто обе, я просто объясню. Знаете как, Юлия Тимошенко сидит в тюрьме, ее время уже прошло. Сейчас мы видим, что наш президент, наш президент, который сейчас действующий президент, живет в условиях, которые не то что не соответствуют пенсионерам, а даже олигархи так не живут. И при этом мы все делаем вид, что, ну, собственно, так надо. У меня нет доказательств ни судебных, ничего, что он делает неправильно. Возможно, так надо. Действительно, может быть, вот он заработался им на горбу своем вот это все. Возможно. Придет время, мы это определим. Вопрос в том, чтобы вам поверили. Вот вам не верят, потому что есть президент, который действует так, и при этом судит человека за то же самое фактически. И доказывает, что она не права. Вопрос в неверии. Потому что вы знаете, что я тоже не, не, не сторонник Юлии Тимошенко. Вопрос в том, что есть доверие или недоверие к судам и к власти. Вот и все. Значит, я думаю, придет время, оно придет скоро. И народ будет иметь возможность э, сказать свое слово на выборах то, вот дать ответ на ваш вопрос. Я надеюсь, Мутафа. что после выборов, когда будет другая власть, вы тоже придете к нам надеюсь, в эфир и будете, может, поменять с местами как-то в ролями. Я не, не знаю, будете... где кто будет ну, да. тогда. Я думаю, что нелегкие времена тут Украину, если сегодня западный мир и Соединенные Штаты Америки будут нам диктовать, что нам делать из себя в стране. А мы, к сожалению, не можем послать кого куда надо. Окей, маєш два питання. У нас мало справа. часу. Пане Андрія не вистачає для того, щоб поняти що. пане несложно. Андрій. Дивіться ще о, цікаво почути ваш коментар. Сьогодні з'явилася інформація, що слідство обвинувачує Тимошенко в відхилянні від сплати 681 тисячі гривень протягом 97-99 років. Мова про ті кошти компанії Самелінтерпрайзлімітет співробітником якої вона не була, і що їй це перераховували на чотири картки. В неї було і тут є от, перелік конкретний на які речі це все. Вытрачалось, а тут дуже детально. Я думаю, что вы это Ну да, я видел, человек купил там кофточку или что-то там еще. Да. Вы знаете? можно 50000 нет. Ну, гривен, давайте, гривен так. Гривен речь идет, подать. речь идет о периоде, когда, Норкови, когда ну, она ну, не работала премьер-министром, а занималась бизнесом. Это крупная бизнес-структура. Поверьте когда мне, вы, если вы распечатаете. Вы, как, решена, одну секундочку Василий, Васильевич. Если вы распечатаете расходы с кредитной карточки большинства из время. депутатов Верховной Рады Крыма и Верховной Рады страны, то поверьте мне, что там будут значительно большие цифры. Я, но я только вынужден, отличие заключается в том, что, что тот бизнесмен, а это У меня, депутат. Одну фразу вот есть знаете, в чем проблема? В чем? Мы деньги зарабатываем рекламой с рекламой. Но я вам обещаю, Мы что потратили вы... время уже. Одну говорите. фразу. Говорите. Значит, дело по ЕСУ, вывернет наизнанку еще, и дело Лазаренко. И 283 млн доларів, которые сегодня перегнаны счетов Тимошенко на считал Заремко, любые темы. Так, Просто давайте... потом отвечать придется. Да. Да. Мы выходим ну, из ефіра. Спасибо вам, что пришли. Я надеюсь, что мы на этом не останемся, будем продолжать об этом говорить. Вам дякую, что вы з нами были залишайтеся з нами до завтра, 18.30. А замок побачимось в наступних ефірах. Дякую, спасибо. спасибо.